Книга притчей, 30 глава. В исполнении проекта «Слушай, молись, размышляй». Слова Агура, сына Иаке. Изречение. Этот человек сказал Итиэлу, Итиэлу и Ухалу: «Я самый невежественный из людей, я разума человеческого не имею. Мудрости я не учился, нет у меня познания святого. Кто восходил на небо и не сходил? Кто ветер собрал в ладони? Кто воду в свой плащ завернул? Кто утвердил пределы земли? Как зовут его? Как зовут его сына? Скажи мне, если знаешь». Всякое Божье слово чисто. Щит он всем ищущим в нем прибежище. К словам его не прибавляй, иначе он упрекнет тебя, и окажешься ты лгуном. Двух вещей я прошу у Тебя, Боже, не откажи мне, прежде чем я умру. Удали от меня суету и ложь. Не давай мне ни бедности, ни богатства, но хлебом насущным меня питай. Чтобы мне не пресытиться и не отринуть Тебя, сказав: «А кто такой Господь?» Чтобы не обеднеть мне и красть не начать, бесчестить тем имя моего Бога. Не клевещи на слугу перед хозяином его, чтобы его проклятие не пало на тебя, и ты не стал виноватым. Есть такие, что проклинают своих отцов и не благословляют матерей. Есть такие, что в глазах своих чисты, хотя от грязи своей не отмыты. Есть такие, о, как надменны глаза их, как взгляды презрительны. Есть такие, чьи зубы словно мечи, чьи клыки как ножи, чтобы пожирать бедняков земли и нищих среди смертных. У пиявки две дочери. «Дай!» — кричат они. «Дай!» Вот три вещи, что ненасытны. Даже четыре, что никогда не скажет «довольно». Мир мертвых, бесплодное чрево, земля, что вечно жаждет воды, и огонь, что не скажет «довольно». Глаз, глумящийся над отцом и презирающий послушание матери, выдолбят вороны из долины,
стервятники расклюют. Вот 3 вещи необъяснимые для меня, даже 4, которых не понимаю. Путь орла в небесах, путь змеи на скале, путь корабля среди моря и путь мужчины к девушке. Таков путь неверной жены. Поела, вытерла рот и говорит: «Я ничего дурного не сделала». Под 3 вещами дрожит земля, не в силах вынести 4. Раба, когда он делается царем, глупца, насытившегося пищей, ненавистную женщину, выходящую замуж, и служанку, занявшую место хозяйки. Четверо малы на земле, но мудрее мудрецов. Муравьи. Народ не сильный, а делают летом запасы. Даманы. Народец не крепкий, а жилища делают в скалах. Нету саранчи царя, но вся выступает строем. Ящерку можно схватить рукой, она бывает даже в царских дворцах. Вот 3, чей шаг величав, даже 4, чья величава поступь. Лев. Могучий среди зверей, что ни перед кем с пути не свернет. Петух, что вышагивает. Козел и царь во главе своего народа. Если ты был так глуп, что занесся, или если задумывал зло, руку и уста закрой. Ведь если взбивать молоко, получится масло, если ударить по носу, кровь прольется, а если гнев разжечь, вспыхнет вражда. Я самый невежественный из людей, я разума человеческого не имею. Мудрости я не учился, нет у меня познания святого. Кто восходил на небо и не сходил? Кто ветер собрал в ладони? Кто воду в свой плащ завернул? Кто утвердил пределы земли? Как зовут его? Как зовут его сына? Скажи мне, если знаешь. Всякое Божье слово чисто. Щит он всем ищущим в нем прибежище. К словам его не прибавляй, иначе он упрекнет тебя, и окажешься ты лгуном. Двух вещей я прошу у тебя, Боже, не откажи мне, прежде чем я умру.
Удали от меня суету и ложь. Не давай мне ни бедности, ни богатства, но хлебом насущным меня питай. Чтобы мне не пресытиться и не отринуть Тебя, сказав: «А кто такой Господь?» Чтобы не обеднеть мне и красть не начать, бесчестить тем имя моего Бога. Не клевещи на слугу перед хозяином его, чтобы его проклятие не пало на тебя, и ты не стал виноватым. Есть такие, что проклинают своих отцов и не благословляют матерей. Есть такие, что в глазах своих чисты, хотя от грязи своей не отмыты. Есть такие, о, как надменны глаза их, как взгляды презрительны. Есть такие, чьи зубы словно мечи, чьи клыки как ножи, чтобы пожирать бедняков земли и нищих среди смертных. У пиявки 2 дочери. «Дай!» — кричат они, «дай!» Вот 3 вещи, что ненасытны, даже 4, что никогда не скажет «довольно». Мир мертвых, бесплодное чрево, земля, что вечно жаждет воды, и огонь, что не скажет «довольно». Глаз, глумящийся над отцом и презирающий послушание матери, выдолбят вороны из долины, стервятники расклюют. Вот 3 вещи необъяснимые для меня, даже 4, которых не понимаю. Путь орла в небесах, путь змеи на скале, путь корабля среди моря и путь мужчины к девушке. Таков путь неверной жены. Поела, вытерла рот и говорит: «Я ничего дурного не сделала». Под 3 вещами дрожит земля, не в силах вынести 4. Раба, когда он делается царем, глупца, насытившегося пищей, ненавистную женщину, выходящую замуж, и служанку, занявшую место хозяйки. Четверо малы на земле, но мудрее мудрецов. Муравьи. Народ не сильный, а делают летом запасы. Даманы. Народец не крепкий, а жилища делают в скалах. Нету саранчи царя, но вся выступает строем. Ящерку можно схватить рукой, она бывает даже в царских дворцах. Вот 3, чей шаг величав, даже 4, чья величава поступь. Лев. Могучий среди зверей, что ни перед кем с пути не свернет. Петух, что вышагивает. Козел и царь во главе своего народа. Если ты был так глуп, что занесся, или если задумывал зло, руку и уста закрой. Ведь если взбивать молоко, получится масло, если ударить по носу, кровь прольется, а если гнев разжечь, вспыхнет вражда.